Всем привет, друзья, с вами я, Адмил. Сегодня мы поиграем в Метель, это хоррор-игра. И давайте начнем за Алана. Так вот, мы заспавнились, появились. Здесь лежит отмычка, мы ее отпираем дверь, в принципе, все нормально, в принципе, все нормально, все хорошо, все просто прекрасно. Так, тут нету. И тут тоже нету. Где он? А вот топчик. Вот. Здесь я тоже нет. А вот здесь я есть. Ну, он нам, скорее всего, не понадобится, потому что есть один баг, при помощи который очень сложный, но при помощи него можно взять ключ. И не шуметь. Ну, короче, все, в жопу берем ключ. Нет. Что это за шум? Он не заметит разбитого стекла, это точно. Забираем. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что его И вылезало с клетки. скипаем. Вот он идет. Вот он пришел. Так, Давайте подождем. Что-то здесь не так. Видимо. Видимо, показалось. Уходи. Сразу открыли дверь. Пароль у нас 5, 9, 4, 2, 5, 9, 4, 2. 5, 9, 4, 2. Блин, я туда нажал. Ок. Открываем, жду, открыть. Кстати, а где мы вот так нашли? Я что-то забыл. А, здесь в ящике, точно. Здесь ничего, да? Пусто. Здесь пусто. И здесь шпилька. Хотел сказать, что тоже пусто. Еще у нас пусто. И бенз. Посмотрим. И нам нужно сделать кирку. А как ее сделать, если мы не можем ее сделать? Может быть, пилка для металла отрезать вот так. Не знаю, что делать-то. Пофиг. Что делать? Я не понимаю. Я пытаюсь... А, точно, Люк. Скайуокер. Твою же мать! Люк Скайуокер. Открыли Люк Скайуокера и принесем. Закрыть. Это выключить, сюда залезть и скипаем. Он приходит. А? Пришел чел. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну все нормально. Чего он предался-то вообще? Видимо, показалось. Все, проваливай отсюда. Тебе вообще послышалось, и вообще этого мира не существует. Ты же... Это твоя сажа. Да блин. Ладно, пофиг. Это мы забираем, это мы отливаем, это чисто кусок кирки. Гвоздорез. Он нам понадобится, чтобы открыть вот эту хрень. И забрать вот эту хрень. Дальше сделать вот эту хрень. И сломать вот эту хрень. Ну, так, подождите, нет. Тык. Ну, вроде все на местах своих. Можно... Твою же мать! Что это за шум? Засов забираем. Так, да, закрыть. Все, закрываем. Все, заходим в дверь, все, скипаем. И давай открой дверь. Вот он идет с ящичком нашим. Это мой ящичек.
Ящичек, ящичек, отдай ящичек, дай. А? Так, Погоди-ка. Все на месте. Что-то здесь Все не на так. месте. Все на месте. Иди, папа, все на месте. Все на месте. Уходи отсюда. Да. Видимо, показалось. Ну, это очень легкая голова, ее можно на изичах пройти. Но, в принципе, все до открыть. Все, засов вставить. И погнали. Лифт активировать. Нет питания. И лифт активировать. Твою же мать! Все, побежали. Дверь никак не закрыть, кстати. Давай быстрее. Пупсик, давай быстрее. Да поднимайся. Давай, быстрее! Поднимайся, давай, поднимайся. А ну живо, открывай, дверь, не обязан. Быстрее этот плюмбус надо сюда вставить. Быстрее. Все, уезжаем. Быстро. Кстати, можно здесь сломать дверь. Здесь вот эту цену можно сломать. И туда пройти, но мы туда не пойдем, потому что нам туда не надо. Можно пройти. Давай быстро. Так, кто-то плачет. Ты, кстати, эту девушку... Ее мы будем спасать, короче, потом. О, 7 минут пошли. Окей. Меню. Ну, вот такой вот видосик получился. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. Пока.